Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами Лада, очередное гадание от Лады. Сегодня смотрим тему, что гремит, что стучит, вернее, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Да, сначала стучит, потом уже начинает громыхать, да, уже близко-близко, а потом кто уже вообще стоит на пороге. Так, всем вам благодарю за лайки, за комментарии, подписки, репосты, за любой способ поддержки моей работы для вас. Всех вас люблю, вам это не сложно, а мне это очень приятно и очень помогает развитию канала. Кто хочет помочь еще больше, в шапке профиля есть ссылочка на мой телеграм-канал. Переходите, подписывайтесь, оставайтесь с нами. Кому нужна моя помощь, консультация, подписки, чистки, рекомендации и так далее, да, приходите, там есть мои контакты, будем с вами работать. Что стучит? Да, действительно, есть какие-то перспективы. Денежка стабильная, кому-то женщина стабильная, девочкам здесь стабильное положение в отношениях. То есть это карта жены, да, то есть как минимум надолго заходим. Этот момент вас тревожит. Этот момент вас тревожит, он беспокоит вас. У вас этого просто нет. Действительно, сейчас как бы нет либо положения, либо денег. Вот. Но в перспективах это все будет. Точно. Давайте еще одну все-таки вытяну. Да, здесь высшие силы говорят, когда надо, тогда все и будет. Вовремя. Здесь это будет. Стучит. Теперь гремит. То, за что боролись. Опять же, любовь, хорошие чувства, возврат кого-то из бывших. Будете выбирать. Здесь еще выбор будет. Выбор, с кем быть, наверное, так. Тут кто-то возвращается из тех, кто уже закончили отношения когда-то. Да, и долго даже было молчание, тишина, пауза была. Тут появляется, то есть появляется сначала это на расстоянии. Да, большой шанс восстановить отношения. На расстоянии звонок, переписка, да, сообщение, что-то здесь будет. Быстро, это скоро где-то что-то произойдет. Ну, уже гремит, да. Или же выбор чего? Ну, решать вам. Тут вы маг своей судьбы. Решать вам. Либо как действовать и как быть. Потому что здесь вам судьбоносно идут моменты. Может быть, экзамен такой от высших сил вам предстоит. Вернуться, не вернуться в те отношения. Это раз. Второе, что-то новое еще идет вам. До исполнения ваших мечтаний и надежд. Ну вот, видите, вам девочки король, мальчикам королева жезлов, девочкам король мечей. То есть, может быть, вот аж два короля. Действительно, выбор. Трудный выбор будет. Ну, что стоит на пороге, да? Что на пороге стоит? Ну, вот он, сам король стоит на пороге. Жезловый, видно вам? Девочку, да, вот бывший, с которым как-то все... Ну, он трансформировался, кстати, что-то понял. Вот и в этом выбор. Ну, в принципе, выбор уже прямо на пороге стоит. Будьте мудрыми, говорят вам. Помните прошлые ошибки, чтобы опять не полезть в жертву, не залезть и не повторить прошлых ошибок. И опять, чтобы не разрушилось. Вот. Но не в